Был ноябрь, по-январски угрюм и зловещ. Над горами метель завывала, и гири из дивизии Дельвейс наши двинулись с перевала. Командир поредевшую роту собрал и сказал тяжело и спокойно: «Час назад меня вызвал к себе генерал. Вот, товарищи, дело какое. Там фашисты. Позиция немцев ясна. Укрепились надежно и мощно. С трех сторон пулеметы. С четвертой стена. Влезть на стену почти невозможно. Остается надежда на это почти. Мы должны, понимаете, братцы, нынче ночью на чертову гору вползти. На зубах, но до верха добраться». А солдаты глядели на дальний карниз. И один, словно так, между прочим, вдруг спросил: «Командир, может, вы альпинист?» Тот плечами пожал: «Да не очень. Я родился и вырос в Рязани. А там горы станут, наверное, не скоро. В детстве лазал я лишь по соседским садам. Вот и вся альпинистская школа. А еще, — он сказал, как поставил печать, — там у них патрули. Это значит, если кто-то сорвется, он должен молчать до конца, и никак не иначе. Как восходящие капли дождя, как молчаливый вызов, лезли, наитием находя трещинку, выемку, выступ, лезли почти соединяясь со стеной. Камень светлел под пальцами, пар поднимался над каждой спиной и становился панцирем. Молча тянули наверх свои каски, гранаты, судьбы. Только дыхание слышалось и стон сквозь сжатые зубы. Дышат друзья, терпят друзья. В гору ползет молчание. Охнуть нельзя, крикнуть нельзя. Даже слова прощания, даже когда в озноб темноты, в темную прорву ночи, все понимая, рушишься ты, напрочь срывая ногти. Душу твою ослепит на миг жалость, что прожил мало. Крик твой истошный, неслышный крик. Мама услышит. Мама. Лезли те, кому повезло. Мышцы в комок сводило. Лезли. Такого быть не могло. Быть не могло. Но было. Лезли, забыв навсегда слова. Глаза напрягая до рези. Сколько прошло? Час или два? Жизнь или две? Лезли. Будто на самую крышу войны. И вот, почти как видение, из пропасти на краю стены молча выросли тени, и также молча сквозь круговерть и колыхание мрака шагнули. Была безмолвной, как смерть, страшная их атака. Через минуту растаял чат и грохот короткого боя. Давайте и мы иногда молчать, об их молчании помню.